А таброси та гранус, так і я ставив ну, на прийняття. не зовсім не потрібних, тому що все таки вони якось входять в міфологію. В кінці кінців це ж теж мені необхідно чи не необхідно. Ну там много всяких таких філософських концепцій, кельтів було, які згеніли вместе з кельтами, по суті дела. Ну не знаю, це завжди так в пошуках доводиться забродити в якісь... Ну, це все тому, що ти сам не определяешь, що нужно. Ну чому для мене ну важливо було, якщо той бик, то я да не розумію, той чей, Задание, що определить... в якомусь поселенні, негайському, а більш там. Е Ірландському його могли називати по-іншому, хоча це одна і та сама особистість могла б так задача. не приділить було як його звали у всіх окружаючих народів, а задача определити, хто такий Тевра Стерекрано. Так, але те, що це могла бути одна й та сама особистість, могла дати мені більший спектр. Якби так було, то ти, ти б мені сказав: а чому ти не знайшов інші відомості в кельтській міфології про інших біків, не не порівняв, не знайшов спільні риси? Можливо, це один і той самий точно могло бути, якби був mm -hmm. наш Могло бути, якщо б бути, якби тільки не вважати, що міфологічних биків, як правило, везде ціла куча. І зрівнювати всіх міфологічних биків – це просто кошмар. Ну, це вже ти знаєш, я, наприклад, цього не знаю. Ну, тому, ну, ну що, що, ну так, потрібно було діяти краще, потрібно було, якби, мати більш euh, працездатний мозок, там, я не знаю, потрібно було до цього часу вже більше знати там, міфологію і так далі. Думаю, ну але в цій реальності це не так. <рес> ну це все залежить только від тебе. Ну так а поки виходить, що це взагалі кошмар розказує. Могло бути краще, могло бути быть... вот. тому... А вообще этнографию какую-нибудь древнюю ты хоть чуть-чуть изучал, когда? А с чем включаешься Это что угодно? Ну вообще понятие этнографии. Описание народа со всей его культурой, со всеми его обычаями, особенностями, генетикой там ну Та, так частково, да считается. Надо изучать палеоэтнографии. Да погану вся треба. Вивчати. Ну да. Кстати, что ты помнишь про островийцев? Ты что не на островах? Да не пам'ятаю я. Я сначала заката не пам'ятаю уже багато. Ну, тогда как можно сказать, что ты его изучил? Ты его просмотрел? Так, не, я не говорю, что Я же сказал, что я прочитывал его, а то, что не было, перечитал три и перекли. Ну, во-первых, перевод там тоже, как бы, далек от идеала. Очень далек от идеала. И, по большому счету, это надо садиться и переводить все тексты от начала до конца. Ну, я сам за любки доберусь до словників, когда будет ну, час и может... Ну, хорошо. Я надеюсь, что не забудешь проснуться. Я говорю, надеюсь, что не забудешь проснуться что не забуду про солнце. Проснуться. А проснуться? Не, я, я не забуду, а в <laughs> ночи проснусь. Ну как? Ну то есть, ну что происходит? Жизнь... Да не, ну что, ну это смешно про это говорить. Звісно, нужно заставлять себя прокидать. Ты пьешь на лягаешь? Ну а что тут э, тяжело ну, да, или что? Я... Не, ну что, или что? Я не понимаю, ну вот ты, допустим, пообещал, что проснешься во столько, и что мешает взяться проснуться? Дожание, Бажання... спать, ничего не делать. Значит, ну хорошо, а какой в этом сне смысл? То есть это занятие бессмысленным Бо делом? Может, это какая-то течь от реальности? Так не утечешь ну, все, все равно. Больше того, материальный мир так сделан, что чем больше куда-нибудь хочешь от него утекти, тем больше он так будет показываться, что, что не утечешь все. уже никуда. Здесь же все так сделано, что, допустим, человек э, в своем невежестве стремится к наслаждению, однако э, противовес возникает, что он получает такие страдания, что там о наслаждении можно уже и забыть. И стремится к любви, получается, что там все вот эти эмоциональные хрюки, и там чаще ненависть возникает, чем любовь какая-нибудь. И сколько раз так уже получается, что... Если человек к чему-то грешному стремится, то боги дадут точности до да, наоборот. Ты же, наверное, тоже такие примеры знаешь. А? Ты же, наверное, тоже какие-то такие примеры знаешь. Знаю. Ну вот, посему найди мозги и рассыпайся, когда нужно. А что не пришел то, и просит мозги? Ну что, там же Катя обещала, что она придет. И я ему сказал, что он не нужен. Есть? Хватит, я Катя уже пугал Маркева. Еще этим буду пугать. А что? У нас еще такая зляка на что... Не, ну не то, что зляка. Ну вот Маркев, допустим, на ее детей там очень обижался и... Ну, он хотел, чтобы они вам не заражали. Ну, и да. ну да. так тут тоже у него причина была на но... ну, бы... себя. Ну, так бы, у всех есть какие-то причины, однако не в этом дело. А дело в том, что, да, он, как бы, агрессивно относился к ее детям. А тут еще показать чучело, которое вообще само не понимает, зачем оно надо и зачем кататься такими чучелами. Там у нее своих чучел там валяется. Это у меня ворвается. Везде. Ну у нее куча знакомых таких из проездных. Но есть и разумные знакомые. Это отдельность. Да, значение мантр какой то там уточнить есть желание или приступаем. Каких именно мы будем говорить? Ну и те, что уже читали, и мантры к Богам будем читать. А вот мы читали мантры Рата В, Рата Е, все, Рата Е. Mm -hmm. Рата Е, Рата В, Рата Все. Да, Рата е, Рата В, Рата mm -hmm. Что это за mm -hmm. мантры? Древние мантры. Ей, много тысяч лет, там может, пару сотен тысяч лет. Еще помогает направиться в сознание Ничего, Ну да, ну нет, ну нет, ну никак. Почему? Потому что вы же знаете, что слово рата оно означало не только гиперборею. так же Ну так А что оно еще обозначало? Правь. Отсюда бы есть, допустим, в английском какое слово? Хорошо, как англичане говорят, когда у них все хорошо? Окей. Okay. А какой еще есть вариант? Very good. Э, вот все в порядке, как по ихнему? Ну, я чё-то, забыла. ДТР. ДТР. М? Ты что, ничего не слышал, что мы говорили? Ну, well, и так частково, про рату там. All right, говорят. Вот. А. -а, -а. Из чего состоит данное выражение? All, все, so right, хорошо. Да. Нет, э, снова. <laughs> Нехорошо. райт right, как бы порядок, то как должно быть. И right, райт так да, правая рука, справедливость и так дальше. То есть, допустим, в английском языке корень райт right соответствует корню прав right в славянский. А хорошо. А какое похожее слово, допустим, встречается в хиневических книгах? Башка да. Нет. Ну как? Вы же Вы же читали? Я читал. И что там есть? И что там есть? Веда Перуна, Санти, Веда Перуна. Как слово Санти связано с словом Рат? Ну, есть там вот такие самые буквы. Это насмешка. А конкретно вот какое там есть слово, которое соответствует слову Рата? Ну там Санта, там Рата. — Чего? — Ну, там Сантья, тут Рата, ну... — Зачем здесь Сантия? Сантия это другая вообще со всеми идея. — Ну, ты меня спрашиваешь, я не разумела, что это. — Я спросил совсем другое. Какое в хиневических книгах есть слово, соответствующее слову «Рата»? — Я не помню. — Да помните его сто процентов. — Ну, что вы скажете, то точно задать. Я так не помню. — Ну, а если подумать? Искали наши археологи останки скелетов через тысячу лет. И что, не нашли? нашли? Не, ну если мы так будем ждать, пока слово само найдется. Ну, так там есть такое одно понятие, очень важное, которое многие же эзотерики стаскали, и потом прыгают и кричат, как хорошо, что в славянских ведах это описано. Ну, это не то есть. Законы Рита, помните? Ну, так что же не помню. Ну, не Почему? Ну по смыслу так. Почему по смыслу? Даже по звучанию, что такое рита? Или вы что думаете, что это законы риты какой-то? Да. Слово рита это искаженная версия слова рата. И все. Так же. Ну лучше. По всем лингвистическим корням и всему показывают что-то. То есть законы праве, законы справедливости, если дословно. Ну правда, за законы справедливости Ехеневич там часто выдал непонятно что. И понятие закона Рита он э, сузил только э, к э, аспекту телегонии, Но ну, вообще само понятие, что законы праве. Хорошо, а помните дословное вообще значение слова «Ра»? Та, что ура, Та, что належит Ра. Ну да, та, которая принадлежит Ра, та, которая утверждена Ра. Та, которая создана. то есть рата это справедливость раты это Законы рата это законный это, ну если в изначальном смысле не в том как я и то это ну, законы всех изначальных божественных устоев праве, которые дал нам все по по смыслу то э, рата Е, р... ну и что может рата ве Веды есть а то рата е, это то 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 и и, ну, и, и, и то, что она существует, это буквица «есть». И то, что она помогает нам воссоединиться со Всевышним, это буквица «есть». А, Датаяр, как выглядит буквица «есть»? «Есть»? Угу. Mm -hmm. Как современная украинская. Mm -hmm, нет. Короче, понятно. Изучать. Я современная украинская. Изучать. Больше я... В общем, изучать ему и изучать там. Я не так сам. Ну, по крайней мере, у вас хоть какие-то там... Ну, так я же не занимаюсь? Ну, так это тоже блюд, когда... А, вот Караслав уже там уж сколько, 8 лет, он говорит, да я только начал. Ну, так мы же 8 лет, а это, это еще 8 месяцев не Да не важно. И так Караслав же через 80 лет скажет, да я только начал. И не позвонил, вот Караслав. Да что вы удивляться? Как тот психиатр, который должен э, других лечить, а он постоянно э, там, воет из-за того, что его никто не понимает. Никто меня не А ДТР проснуться не может. Так что, так что есть, то есть. Прошу приготовить счет. Аум, Боже, на имя Аум, Боже, на имя ай.

Боже, на Аумки, Гай, а умки Боже, на Аумки, Боже, на Аумки, Боже, на Аумки, Боже, на No. Oh. Oh. Até yeah. yeah. Aum ki burshe naimei, aum ki burshe naimei, aum oh, oh. AUM aaa, z tygodnia, ja где-то в текстах об этом все читать. Перепрошу. Я говорю, что нужно детально и внимательно читать тексты, и там все это давно уже было описано. Так что все хорошо. Да. Шо, идём так, что, идем дальше? Что? все тексты. Да практически во всех. Даже вот те, что там Мои лотосы мира, которые есть, и там это описано. Ты что там тот и написано древний Кей, там такого не Ну, написать тот и древний Кей, это будет для дебила уже А допустим, обозначить, что Кей это одно из воплощений числа Бога, то это вполне нормальные такие научные данные. Ну, значит, я просто в ползу в а Спасибо, нужно обретить его. Нужно отрешиться от всего того, что не является важным, и исполнять то, что важно. Или какие-то другие еще. еще. Или какие-то другие есть идеи. Э, Кремьякое. Ну, ну, повторяем больше, будь у вас, Повторяем Ау, не Ау, не Ау,

Аум, так сакаи Боже, на Аум, так сакаи Боже, на Аум, так Боже, на Аум, так сакаи Боже, на Аум.

Женай мой, а, он, а он, так сосает его i know